Настало время подвести итоги чемпионата мира по кусь. Лучшая техника в номинации «Тайный кусь». Давайте глянем на потрясающую технику в номинации «Кусь по-французски». Самый техничный кусь, отчаянный кусь, моментальный кусь. Подскажите, как вы это делаете? А сейчас нам продемонстрируют редкую технику бесконтактный кусь. Внимание! Кусь по-королевски. Демонстрация кусь от международного мастера спорта по кусь. Кусь много не бывает. Кусь.